Девочки не храпят. Уже утро. Не знала, что вы завели петуха. Я тоже. Ну, петух напомнил мне о яйцах, а это значит завтрак. Встаем. Для справки, Стефани, петухи не несут яйца. Доброе утро. Кто голоден? Я! Уверен, вы нагуляли аппетит со всем этим шумом прошлой ночью. Папа, ночевка подразумевает много шуток и смеха. Без этого никак. Шутки и смех — это все очень мило, но вы так ужасно храпели. Храпели? Я ничего не слышала. Я тоже, только того жуткого петуха. Ну, может, вы приняли чей-то храп за петуха? Что? Ну, ты издаешь много странных звуков, когда распеваешься. Эти странные звуки помогают мне петь, а не храпеть. Если кто-то и храпит, то это... Не смотрите на меня, я никогда в жизни не храпела. Если это не записано в твоем телефоне, это не значит, что ты так не делаешь. У тебя самый громкий голос. У Оливии такой же голос, как у меня, даже громче. Храп — это звуковые волны низкой частоты. Раз я ничего не слышала, это был тот, кто спал дальше всех от меня. Ну, у Мии самая плоская подушка. Все знают, что на таких подушках трудно дышать. Я люблю плоские подушки. И для справки, я не храплю. Вообще. Но кто-то же храпел. Не я. Знаю. Мне же подарили новый цифровой рекордер. И я как раз хотела испытать его. Мы можем устроить еще одну ночевку и записать, как мы спим. И тогда все станет ясно. Да, конечно. Ладно. Не вопрос. Упражнения помогут расширить легкие. Взбитая подушка точно не даст мне захрапеть. От меня храпа не услышать. Эвкалипт расширяет воздушные пути. Пусть знают все, мы не храпим во сне. Ла-ла-ла. Влажный воздух помогает избавиться от храпа. И тонкая полоска скотча на носу. Ну вот, все готово. Спокойной ночи. Так, настал момент истины. Это точно Андреа. Я? Но это похоже на Эмму. Ну, согласно статистике, все храпят хотя бы один раз в жизни. Ой, я случайно удалила запись. О, какая жалость! Да, жаль. Руки-крюки. Эй, пойдемте лучше завтракать и забудем про этот храп. И больше никогда не будем об этом вспоминать. Отличная идея. Дорогая, хочешь расскажу кое-что смешное?